Потерявшийся питбуль оказывается в приюте, когда узнает человека, стоящего перед ним, и начинает плакать. Просто посмотрите, что произойдет дальше. Джош надеялся, что он принял правильное решение. Его дом казался таким пустым без Макса, и хотя он скучал по верному питбулю каждый день, он чувствовал, что пришло время подарить еще одной достойной собаке любящий дом. Никто и никогда не смог бы заменить Макса, но он был полон решимости больше не чувствовать себя таким грустным и одиноким. Мысль о том, что все собаки в приютах ждут новых хозяев, всегда заставляла его сердце болеть. Надеюсь, новая собака поможет ему забыть о том факте, что он никогда по-настоящему не знал, что случилось с Максом. В приюте Джош обошел все питомники, разглядывая собак. Большинство из них взволнованно подбежали к решетке, чтобы поприветствовать его, как будто отчаянно хотели произвести хорошее впечатление. Мужчина пожалел, что не может забрать их всех домой. Внезапно он наткнулся на конуру, которая сначала показалась ему пустой, но, присмотревшись повнимательнее, он увидел собаку, свернувшуюся калачиком в углу. Сотрудники приюта объяснили, что именно этой собаке было трудно устроиться в приюте. Джош был поражен тем, насколько окрас собаки был похож на окрас Макса. Внезапно пес, казалось, почувствовал, что на него кто-то смотрит. Он встал и повернулся к Джошу лицом, и как только они встретились взглядами, прыщавый в конуре заплакал и протянул лапу к мужчине. Без сомнения, грустный пес узнал человека, стоявшего перед ним. Джош был в шоке. Джош всегда любил собак. Он рос с ними с самого рождения, но его связь с Максом, его верным питбулем, была не похожа ни на какую другую. Макс был первой собакой, которую Джош завел самостоятельно. И он был рядом с Джошем в трудные времена, являясь постоянным источником любви и товарищества. Они все делали вместе и редко расставались. Однако год назад Макс бесследно исчез. Только что он играл на заднем дворе, а в следующее мгновение его уже не было. Джош неустанно искал, расклеивал листовки, связывался с приютами и размещал посты в социальных сетях, но никаких признаков Макса не было. Хуже всего было то, что это была полностью вина Джоша, и с тех пор он каждый божий день винил себя в случившемся. В глубине заднего двора Джоша болталась панель забора. Он уже несколько месяцев собирался починить ее, но Макс всегда был таким послушным, что никогда не пытался сбежать, даже когда был щенком. Так что починка забора отодвинулась на второй план в списке дел этого человека, поскольку он становился все более загруженным работой. Вскоре он совершенно забыл об этом и стал выпускать Макса во двор, чтобы тот бегал и играл, ни о чем не беспокоясь. Энергичный питбуль немного поиграл, а потом, как правило, находил местечко, чтобы вздремнуть. Джошу и в голову не приходило, что однажды он сбежит. Но однажды, когда Макс бегал по двору, он наткнулся на забор и увидел, что тот шатается. Он высунул голову и увидел улицу, на которой они жили, и еще одного питбуля, который прогуливался на противоположной стороне. Любопытный пес перелез через забор и отправился навстречу тому, что он считал новым приключением. Макс некоторое время следовал за другим питбулем, но его владелец прогнал его, поэтому он пошел в другом направлении и начал исследовать окрестности. Однако вскоре ему стало скучно. На улицах было тихо и играть было не с кем. Но Макс забрел гораздо дальше, чем думал, и теперь не мог найти дорогу домой. В тот вечер бедный пес провел ночь в переулке, чувствуя себя испуганным и сбитым с толку, во-первых, не подозревая, что его обеспокоенный хозяин повсюду ищет его. Джошу потребовалось некоторое время, чтобы понять, что Макс пропал. Он привык к тому, что собака проводит много времени на улице, и решил, что она просто спит, когда все стихло. Когда он, наконец, пошел позвать собаку домой, то сразу же запаниковал, не найдя ее нигде. Джош несколько часов подряд бродил по улицам, зовя Макса,
но безуспешно. Было очевидно, что он сбежал через забор, и мужчина злился на себя за то, что допустил это. Он понятия не имел, что вдруг заставило Макса так поступить, но ему следовало починить забор несколько месяцев назад. К тому времени он потерял своего лучшего друга. Однако Джош не был готов расстаться с Максом. Он расклеил объявления о пропаже по всей округе и почти ежедневно связывался со всеми местными приютами. Когда он не был на работе, он отправлялся на поиски своего верного товарища. Что бы он ни делал, Макса нигде не было видно. Шло время, плакаты выцвели и порвались, а приюты, зная теперь, кто он такой, давали ему один и тот же ответ каждый раз, когда он звонил. У них не было собак, подходящих под описание Макса. Со временем телефонные звонки прекратились, и поиски Джоша по окрестностям замедлились. К этому времени пес мог быть где угодно. Прошло несколько месяцев с тех пор, как он исчез, и Джошу пришлось жить с чувством вины. Исчезновение собаки оставило огромную пустоту в сердце Джоша. Не проходило и дня, чтобы он не думал о своем друге, задаваясь вопросом, в безопасности ли он, в тепле ли и сыта ли. Его очень беспокоил тот факт, что он никогда не узнает, что с ним случилось. Печальная реальность заключалась в том, что Максу пришлось нелегко на улице. Некогда ухоженный и игривый питбуль обнаружил, что ищет пищу в мусоре, путешествует по опасным территориям, рассказывает истории и бросает вызов стихии. Это была совсем не та счастливая жизнь, которую он когда-то вел с Джошем. Несмотря на трудности, любящий пес никогда не терял надежды. Он бродил по городу, пытаясь найти дорогу домой, но каждый раз оказывался все дальше и дальше. Жизнь Макса с Джошем была самой лучшей. Джош редко куда-нибудь уходил без него. Пара проводила вместе каждую секунду, которую могла. Теперь бедный пес все время чувствовал себя одиноким и напуганным. Он сталкивался с несколькими другими уличными собаками, которые боролись за выживание, но у него не хватало духу драться с ними за еду или сухое место для ночлега. Поэтому бедный пес часто умирал с голоду и спал на улице, на холоде или под дождем. Каждую ночь он вздрагивал от страха, заслышав лай других собак и шум проезжающего поблизости транспорта. Когда вставало солнце, он бродил по улицам в поисках любого кусочка еды и пытался понять, не покажется ли что-нибудь знакомым, чтобы, возможно, найти дорогу обратно к своему лучшему другу. Однажды, после почти года, проведенного на улице, Макса, наконец, подобрала служба по контролю за животными и отвезла в приют. Он отказался от попыток найти дорогу домой и в конце концов нашел тихое место, которое мог бы назвать своим. Но один добрый старик заметил, что бедный пес все чаще слоняется поблизости и начал оставлять ему кусочки еды, прежде чем понял, что самое доброе, что он может сделать, это позвонить в приют. Бедный питбуль исхудал, его шерсть была спутана, а глаза, когда-то наполненные радостью, теперь выдавали ту борьбу, которую ему пришлось пережить. Он был совсем не похож на того пса, которым был, когда жил с Джошем. Сотрудники приюта заботились о нем, обеспечивая теплом, едой и медицинской помощью. Они дали ему кличку Спот, и он постепенно начал восстанавливать свои силы. Несмотря на то, что теперь он был в большей безопасности и о нем заботились лучше, чем на улице, в Максе все еще жила печаль, тоска по человеку, которого он потерял. Сотрудники приюта привыкли к тому, что собакам требовалось много времени, чтобы приспособиться к жизни в питомнике, пока они бродили по улицам. Но все отмечали, каким подавленным выглядел бедный питбуль. Большинство собак в приюте через несколько недель начали доверять сотрудникам, были рады видеть людей, и всякий раз, когда приходили посетители, желающие усыновить собаку, они лаяли и виляли хвостами, живя надеждой обрести новый дом. Но Макс никогда так себя не вел.
Каждый раз, когда кто-нибудь проходил мимо его конуры, он прятался в уголке, не выказывая ни радости, ни волнения. Никто не хотел брать такую собаку, и сотрудники приюта начали беспокоиться, что грустный питбуль никогда не найдет новый дом. Что же случилось, что так расстроило пса? Его спокойное отношение к персоналу подсказало им, что у него, вероятно, когда-то был хозяин. Но как же он оказался на улице? Макс. Сим стал неизменным любимцем сотрудников приюта. В то время как другие собаки часто были шумными и перевозбужденными, Макс предпочитал тихие объятия, и весь персонал был рад ему служить. Они влюбились в бедного питбуля и просто надеялись, что кто-нибудь сможет забыть о его робкой натуре и увидеть, каким любящим псом он был. Тем временем Джош пережил год траура и тоски по Максу. Он постепенно смирился с тем, что спустя столько времени больше никогда не увидит своего лучшего друга. Мужчина никогда не забудет своего верного компаньона, но решил, что пришло время открыть свое сердце еще одной нуждающейся собаке. Он чувствовал, что готов снова обрести любящий дом, и надеялся почтить память Макса, вызволив собаку из приюта. Приют. В солнечную субботу он отправился в местный приют для животных, и его сердце бешено колотилось от волнения и нервозности. Правильно ли он поступил? Новая собака никогда не смогла бы заменить Макса, но он скучал потому, что у него была собака. В доме было так тихо, и он скучал по долгим прогулкам и веселым играм во дворе. Он уже починил забор задолго до того, как принял решение искать новую собаку. Он ни за что не хотел снова испытывать такую душевную боль и рисковать жизнью другой собаки. Войдя в приют, он не мог поверить в ту смесь эмоций, которую испытывал. Он сказал сотрудникам, что готов взять к себе любую собаку и уверен, что узнает подходящую, когда увидит ее. Они позволили ему пройтись по ряду питомников, здороваясь с собаками и давая ему время найти подходящую. Джош был потрясен, хотя все собаки, казалось, стремились поприветствовать его, и это почему-то заставило его почувствовать себя еще хуже, думая о том, как все они отчаянно хотели обрести новый дом. Прогуливаясь, он остановился у одного вольера, который разительно отличался от остальных. Собака внутри не виляла хвостом, не лаяла и не подпрыгивала. Она просто стояла в углу, повернувшись ко всем спиной. Джош был ошеломлен тем, насколько он был похож на Макса, хотя его сердце замерло, когда он приблизился к конуре. Пес поднял голову, и, наконец, их взгляды встретились. У Джоша перехватило дыхание. Неужели это Макс, которого теперь звали Спот, уставился на человека перед собой? Его хвост начал неуверенно вилять, затем быстрее. В его глазах промелькнуло узнавание, и он издал тихий, полный надежды вой. Слезы навернулись на глаза Джоша, когда он опустился на колени и тихо позвал: «Макс, это правда ты, дружище?» Услышав свое прежнее имя, пес завыл громче, и мужчина почувствовал, как комок в горле становится все больше. Питбуль поднялся на дрожащих ногах и подошел ближе к решетке вольера. Как только рука Джоша коснулась его шерсти, Макс заплакал, и этот душераздирающий радостный звук эхом разнесся по приюту. Джош тоже плакал, переполненный эмоциями. Питбуль поднял ногу и вложил лапу в руку Джоша, точно так же, как он делал это раньше. «Это ты, Макс. Я не могу в это поверить. Я нашел тебя». Джош закричал. Когда они поняли, что происходит, сотрудники приюта быстро открыли будку, и Макс практически прыгнул на руки Джошу, облизывая его лицо и широко размахивая хвостом. Услышав эту удивительную историю, он задрожал всем телом. Встреча была наполнена неподдельной радостью и вызвала слезы на глазах у сотрудников приюта, которые собрались, чтобы понаблюдать за происходящим. Джош крепко прижал Макса к себе, шепча обещание никогда больше его не отпускать. Все, чего хотел персонал для бедного питбуля, это чтобы кто-нибудь оценил его любящие качества.
Они так и не поняли, что бедный пес цеплялся за надежду снова обрести своего лучшего друга. Пока Джош рассказывал им о прошедшем годе и о том, как он неустанно искал свою спутницу, реюнион, в комнате не было ни одного человека, который не был бы тронут счастливым концом, который теперь был у этой пары. Но Джош никогда не представлял себе, что воссоединится с Максом, и теперь им овладели совсем другие эмоции. После потрясающего воссоединения с Максом Джош не мог избавиться от чувства вины. Изначально он пришел в приют, чтобы дать новую жизнь другой собаке, и теперь, когда Макс снова был у него на руках, он почувствовал необходимость выполнить это обещание. Услышав, в каком состоянии Макс прибыл в гостиницу «Приют», он преисполнился еще большей решимости дать еще одной собаке новый старт в жизни. Осознание того, что многие из этих собак прошли через нечто подобное, если не хуже, чем Макс, было достаточно, чтобы на глаза у него навернулись слезы. Он спросил сотрудников приюта, есть ли у них еще какие-нибудь питбули, на которых он мог бы посмотреть. И они указали ему на красивого самца с мягкими манерами, заботливого, терпеливо ожидающего своего вечного дома. Как только Джош и Макс остановились в приюте для питбулей, мужчина понял, что они созданы друг для друга. Пес сразу же позволил Джошу поласкать себя, а когда его представили Максу, пара сразу же начала играть вместе. Когда они немного поиграли, Макс подошел, сел рядом с Джошем и посмотрел на него снизу вверх, как бы выражая одобрение. Питбуль. Без колебаний Джош решил взять к себе и другого питбуля. Новому псу дали имя Бруно, и он отлично прижился в своем новом доме. Две собаки быстро стали неразлучными товарищами по играм, и по вечерам пара любила устраиваться рядом с Джошем на диване. Вид Макса и Бруно, играющих вместе на заднем дворе, на фоне того, как постепенно уходят в прошлое истории и травмы, связанные с их пребыванием на улице, наполнил Джоша чувством радости, которого он никогда раньше не испытывал. Осознание того, что он изменил жизнь их обоих, было удивительным. Он просто пожалел, что не смог дать еще большему количеству собак возможность начать все сначала, и начал задумываться, может ли из истории Макса и Бруно выйти еще что-нибудь полезное. Оказавшись дома, Макс вернулся к своей прежней жизни, как будто никуда и не уезжал. Только на этот раз он был еще и ответственным старшим братом для Бруно, показывая ему, что к чему и какой хорошей может быть жизнь. Джош все еще думал о том, как он мог бы помочь большему количеству нуждающихся собак. Каждый раз, когда он смотрел на Макса и Бруно, его переполняло желание что-то изменить. Однажды его осенила прекрасная идея. Он понятия не имел, как далеко сможет зайти в этом, но попробовать стоило. Он начал кампанию в социальных сетях, рассказывая об их истории и о том, как важно брать собак из приютов, а не покупать их у частных продавцов. К его большому удивлению, компания быстро набрала подписчиков, и вскоре их истории поделились по всему миру. Даже некоторые из крупнейших приютов и благотворительных организаций для животных в этом районе подключились и начали помогать в проведении кампании. Джош регулярно публиковал новости о Максе и Бруно, но он также делился историями о собаках, отчаянно нуждающихся в новом доме, и новостями, которые он получал от людей, которые взяли собаку из приюта, увидев его кампанию. Это была одна из самых полезных и плодотворных работ, которые он когда-либо выполнял. И все это благодаря двум его собакам. Люди были тронуты рассказом о неразрывной связи Джоша и Макса и о том, как они снова нашли друг друга. История Бруны о том, как она попала в семью, также подчеркнула важность усыновления, и люди регулярно отмечали, какая замечательная связь установилась между двумя собаками. Компания помогла привлечь внимание к бесчисленным животным, которые ждут любящих хозяев, и к невероятной радости, которую они могут принести тем,
кто предложит им новую жизнь. Это было все, на что Джош мог когда-либо надеяться. Джош и Макс снова стали неразлучны. Их связь стала крепче, чем когда-либо. Но на этот раз у них был еще и Бруно. Было ясно, что нежный питбуль был бесконечно благодарен своей новой семье. Мужчина не был уверен, правильно ли поступил, отправившись в приют. Но ему нравилось думать, что что-то заставило его сделать это, воссоединиться со своим лучшим другом и найти другого компаньона. Он знал, что ему невероятно повезло вернуть Макса в свою жизнь, и он сделает все, что в его силах, чтобы обе собаки прожили свою счастливую жизнь, а другие собаки получили шанс обрести свой вечный дом. Теперь дело за вами. Вы бы когда-нибудь брали собаку из приюта? Что вы думаете о воссоединении Макса и Джоша? Мы бы хотели услышать ваши мысли, поэтому, пожалуйста, оставьте комментарий ниже. Спасибо, что посмотрели. Увидимся в следующем видео.